Ми насправді готуємося ще до того, що 24-го буде свят вечір-католиків. Але крім того, ця дата випадково співпадає з е, другою частиною таких виступів е, опозиції в Москві. Там запланований великий мітинг, вже зголосилося більше 50 тисяч здається людей. Зголосилося взяти в ньому участь, і е, власне, ми хотіли про це поговорити. Е, поговорити з Кеном Аймурзаєвим, який в нас є. Це кореспондент Доброго. «Ехо Москви» в Україні. Добрав Доброго ранку. Доброго. але перед тим як ми почнемо говорити, хочу сказати, що є дуже багато вже різноманітних роликів. Ну оскільки це все в соцмережах організовується, то є дуже багато роликів, дуже креативних хороших. Я хочу почати, щоб ми перед тим подивилися один з них, ну який мені найбільше до душі припав. Чому ми аби, багато уваги знову таки, приділяємо події в Москві? Ну зрозуміло насправді, тому що ну так ну хочемо того чи ні, але Росія має дуже великий вплив і економічний, і політичний, і культурний вплив на Україну. Очевидно, що ну, оскільки ми всі є прихильниками якогось такого про західного, про європейського розвитку саме України, зрозуміло, що ну це набагато легше і простіше, коли є якісь такі ну певні рухи відбуваються і в самій Росії. Якщо ми бачимо, що вона перестає бути аж настільки такою проімперською. Чи, скажімо, вибирає якихось дуже авторитарних лідерів? от, ну, власне що відбувалося е, насправді? от, саки питання таке. На які сподівання на 24-те? От ну для, я пам'ятаю, що коли була помаранчева революція, було відчуття, що навіть один день перерви між цими акціями може збити хвилю. Цю хвилю треба постійно тримати. Якось тут відбулася дуже велика перерва, чи це не може бути якимось фатальним для цього руху, який там почав. Ну, надо, надо с того начать, что сравнение вообще того, что сейчас происходит в Москве с а, оранжевой революцией, не совсем корректно. Как бы нам этого не хотелось самим россиянам или или украинцам или так, тем, кто наблюдает за этими событиями извне, а, сравнивать это нельзя, потому что нет а, четкого понимания четкого понимания революционности движения, нет четкого штаба, который состоял бы из революционеров профессиональных или полупрофессиональных. Это на самом деле гражданское движение, которое, ну, как мне кажется, человеку, находящемуся в Украине уже почти 4 года, корректно было бы сравнивать с акциями «Украина без кучмы», которые были в начале 2000-х годов. Не совсем системные, не совсем регулярные, не совсем спланированные, подчас стихийные. Конечно, есть некая организация, организация серьезная, организация публичная. Все заседания оргкомитетов этого митинга, который пройдет в субботу на проспекте Сахарова, проходят в прямых эфирах, онлайн, естественно, эфирах. Это транслируется на сайте «Эхо Москвы» моей радиостанции, транслируется на сайтах журнала «Большой город» и, и, и телеканала «Дождь». То есть это, это можно смотреть. Самые разные люди при, примыкают к этому. И вот эта пауза, о которой мы говорим, да, с одной стороны, действительно... Uh, было мнение, что, может быть, следует вот вообще не уходить с болотной площади, там, mm -hmm. остаться, палатки, разбить и так, далее, и так далее. Но это было невозможно. Это было невозможно исходя из того, как готовился тот митинг, первый, исходя из договоренностей с московской милицией, исходя просто из того, что это первый за последние 20 лет такой массовый uh, митинг в Москве. І, і думать, що он тут же станет и таким рішаючим, конечно, було бы ну верхом ідеалізму. Усі домовленості з міліцією, до речі, те, що там ну, на Червоній площі не можна, і будь ласка, на болотну тепер на проспект Сахарова, це якісь якимось чином компроміс такий із владою, чи як це можна назвати? Ну я би не назвала так вот уж прямо компромісом. Хоча різні мнії існують. Некоторі, наприклад, учасники цього протестного движения вважають, що це не просто компроміс, а даже предательство. Ну, например, так считает лидер национал-большевистской партии, запрещенной в России, Эдуард Лимонов, который просто там, открыто назвал предателями тех людей, которые пошли договариваться с московской милицией и с московскими властями. Я думаю, ну, вот как человек, наблюдавший тот митинг и знающий немного о том, как его готовили, это не столько компромисс, сколько ну, понимание со стороны московских властей. На самом деле, это единственный случай за скажем, путинский период, когда мэр Москвы, сейчас Сергей Собянин и глава московской милиции, лично взяли на себя ответственность за то, что там будет происходить. То есть у милиции ведь очень все просто. Я думаю, в Украине за последние несколько лет, за последние два года, если быть корректными, почти два года, мы, мы тоже в этом убедились. Да, у милиции есть четкое правило. Они либо бьют, либо не бьют. Mm -hmm. вот. Бить команду им, конечно же, дают сверху. Там сам милиционер вряд ли, ну разве что он там какой-то закоренилый mm -hmm. садист, будет употреблять силу. Так вот, в, в отношении тех людей, которые вышли на болотную, не было команды бить. И это, конечно, говорит не столько о компромиссе со стороны там гражданского общества, сколько говорит о том, что власть наконец поняла, что ну дальше нельзя. Просто если бы люди действительно вышли в таком количестве, в каком они вышли тогда, и, и, и если они выйдут в таком количестве, в каком уже сейчас вот вы на Фейсбуке говорите там порядка 50 тысяч, ну там 30 уже тех, которые сказали, что они придут, да, да? Угу. и я думаю, их будет больше. А, на самом деле милиция думает о том, что будет около 100 тысяч человек. Угу. То есть если бы у милиции была команда добить, то это страшно себе представить, во что бы это превратилось. И, конечно, Россия, несмотря на то, что является медийно закрытой, І, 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 і такою цензурованою країною, да скрити эту картинку просто невозможно. До речі, що з медіа дуже багато всяких там в фотошопі поробляли, і, і на ведучих карикатурно робили, і все це Якимось чином їх спонукає до того, щоб щось міняти, чи медіа не говорить далі про, про мітинги, про цю ні, говорять, звісно. Ну ну не всі. То є надо поняти, що там ситуація з журналістами в Росії за останні 10 лет. весьма специфической стало да то есть это э, наш цех журналистский очень четко разделился между теми кто пошел на компромисс и теми кто на этот компромисс не пошел либо ушел из профессии либо там рассредоточился по двум трем четырем площадкам где можно заниматься своей работой профессионально так вот те люди которые скажем пошли на компромисс и работают на государственном телевидении многие из них э, на, на государственном телевидении в государственных сми многие из них были на болотной площади многие из них придут на проспект сахарова но что касается официального освещения этих событий, то, пожалуй, единственный э, канал федеральный, который делает это, ну скажем, в проброс, uh -huh. то есть не, не, не в каждых новостях, там, да, по-разному, но это канал НТВ. И э, это, пожалуй, я могу сказать, единственная программа, которая э, так последовательно рассказывает о протестном движении, это программа Центральное телевидение, которую делают молодые журналисты НТВшники. Вот там действительно звучит и критика в адрес власти, там рассказывает о том, что вот будет митинг, и был митинг и так далее. В новостях, конечно, федеральных этого, этого нет. Якщо казати там про 2001 рік, ну і тим більше про 2004 тисячі в Україні, то очевидно, що були політичні насамперед лідери, які задавали весь тон mm -hmm. цьому, що відбувалося, і вони були всім зрозумілі і ну якби легітимні умовнокавчок перед людьми, які приходили на ці всі е, речі. Тоді як в Росії зараз ну лідерами виглядає так принаймні, Це є блогер Навальний, це є Акунін. От, наприклад, та письменник, який там активно підключився. А це слабкість чи сила. Я до речі, давайте можливо покажемо прямо зараз. Це це ц... є щось... Да. Один ролик, в якуму Акунин там, там изнялся. Так, да, якуму Еакунин заклик э, прийти на эту площадь. Я хочу. Я мечтаю. Я побаивалась. Я люблю. Я рад. Я хочу. Я хочу. Я жажду. Я не готова. Я не агитирую. Я не агитирую никого идти на митинг. Мы Ми все взрослые люди, каждый решает за себя.

Вы понимаете, тут как это же очень интересно, что действительно из-за того, что политическая поляна была абсолютно зачищена uh -huh. за последние 10-12 лет, то протест возглавили люди, не ассоциирующиеся ни с какой политической силой. Ну, в некотором смысле лидеры мнений, совесть нации, как хотите, их назовите. Что касается политиков, то если есть политики на это, на, на, в этом движении, то это политики, которые тоже впервые стали публичными. То есть, вообще, все то, что российская власть сделала на выборах в Государственную Думу 4 декабря, она вывела в реальную жизнь тех людей, которые просто в этой жизни отсутствовали. Даже, скажем, Борис Немцов, Владимир Жижков люди, которые занимали вице-премьерские посты при Борисе Ельцине и которые просто ушли в историю. Ну, то есть, это люди там, из учебников новейшей истории российской они теперь uh -huh. опять присутствуют, а их их даже показывают по центральному телевидению, да. А если говорить об Алексее Навальном, это человек, который сейчас уже не блогер, это политик, uh -huh. это действительно политик, который вчера ночью вот там, сутки назад вышел после 15 суток проведенных в в тюрьме и который сейчас начинает какую-то очень яркую, интересную и совершенно непредсказуемую политическую биографию свою строить. И, и вот это вот совмещение политиков, которые может быть, не публичный, может быть, многие от них устали, многие им не верят, и людей, которые являются ну, вот чистыми в, в восприятии людей. Вот мы сейчас видели ролик. Там была Оля Романова, журналист совершенно потрясающий, там был Барац, актер, да, там был Борис Акунин, там там и эти ролики сами сделал, например, режиссер Владимир Мирзоев очень талантливый театральный кинорежиссер совершенно бесплатно и то что вообще вот это движение возникает какое-то гражданское какое-то очень чистое и какое-то настолько неожиданное для российского общества что все это вызывает конечно ну восхищение и робкую надежду на то что ну, не смогут вот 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 не смогут этого подавить и как одна Журналістка і, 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 і моя дуже хороша знайома Зоя Святого написала у своєму Фейсбуці. Ми надіємося, що на сей раз вони подвинуться. Да? От є і, така надія. к так, нам залишається менше хвилин. Я так розумію, що це надія не на звичайно не те на те, що зараз будуть скасовані ці вибори. Було б напевно тому так, сподіватися результати. Надія на те, що є якісь паруски громадянського суспільства і вони. Конечно, mm -hmm. это начало очень длинного процесса, и, и многие люди, которые участвуют в этом во всем, организуют или просто приходят, понимают, что это не вопрос недели, двух, трех или четырех недель. Это начало очень длинного процесса, который требует работы, усилий, надежды ну, и, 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 в общем, сил больших. С каким мы захоплением и симпатией спостерегаем из Украины? Спасибо. Секена Эмурзаев, корреспондент «Эхо Москвы» был у нас в гостях. Мы перерываемся на рекламу.